В последнее время жители Рима Креста обеспокоены строительством нового храма в честь нашей великой святыни, Песчанской иконы Божией Матери, и восстановление электрического ограждения вокруг святого источника, якобы это ограждение ограничивает доступ к воде. Установка забора, прежде всего, необходима для соблюдения чистоты и правопорядка в ночное время на святом источнике. Кроме облика прекрасной жемчужины Слобожанского края. К этому месту стекается народ со всех уголков мира, и невозможно, чтобы позитивное впечатление от посещения священного места было составлено опурками, порванными пакетами, грязными пустыми бутылками, шприцами и, наконец, здоровыми ремонтами. Это... Ради этого и было установлено ограждение, которое приносит в первую очередь пользу а также придает эстетический вид, чтобы каждый человек беспрепятственно и спокойно, ни за что не переживая, смог набрать свои воды из источника и помолиться царице небесной. К большому сожалению, в последнее время святую купальню и кабинки, которые находятся возле купальни, используют некоторые люди не по назначению, не, не стыдясь Бога и К большому сожалению, распивают спиртные напитки, курят сигареты и так далее. Владыка Елисей не может против воли человека донести Слово Божие к сердцу каждому. Поэтому обращается к вам с огромной просьбой помочь нам в этом великом в нынешнее время в мире, развитие развития и преображения святых мест, а также их создавности. Усилиями архиепископа Иисуса Иисуса в святой купальне сделан капитальный ремонт. Утеплены стены, обработаны антисептическим средством, положена новая плитка, монтирована формированная арка подачи воды, установлена новая дубовая дверь. Сделан пол с подогревом для удобства посетителей не только летом, но и в зимний период времени. Так что это место нам не просто не безразлично, но дорого и говорю о том, что вода в святом источнике будет продаваться за деньги или же доступ будет запрещен, это не правда и так. Доступ к источнику как был, так и останется бесплатным, доступным и комфортным для каждого жителя нашего города и паломников, посещающих это свое место. Да поможет вам Господь Царица Небесная в этом великом и благополучном деле. Спасибо,